Охренеть, это на микруху, да? Да. Это воблер? Ну, на крэнк, да? Да. Ошалеть. Вытянуть надо его. Чтоб крупнее, покрупнее, чтобы было на руках. О! Вода. О! Все. Есть. Огонь. Круто. О, спасибо. Ой, блин, тот же амур, наверное. Хороший такой, ну сколько, полтораха, наверное. Ну, если не больше. Плыви давай уже. Все. Отмучился. Ай, красавчик, торпеда. бля. Спасибо огромное. Блять, я